вобла. Холод войны немилосерд и точен. Ей равнодушие не занимать. Пятеро голодных сыновей и дочек, и одна отчаянная мать. И каждый из нас глядел в оба, как по синей клеенке стола случайно одинокая вобла к земле обетована луна. Как мама руками теплыми за голову воблу брала, к телу гордому ее прикасалась, раздевала ее догола. Ах, какой красавицей вобла казалась! Ах, какой крошечной вобла была! Она клала на плаху буйную голову, и летели из-под руки навстречу нашему голоду чешуи пахучие и дикие. А когда-то кружек звон, как звон наковален, как колоколов перелив. Знатоки ее по пивным смаковали, королевой снеди пивной нарекли. Пятеро голодных сыновей и дочек. Удар ножа горяч, как огонь. Вобла ложилась кусочек в кусочек, по сухому кусочку в сухую ладонь. Нас покачивало военным ветром, и, наверное, потому плыла по клеенке счастливая жертва навстречу спасению.